Так, уважаемые, доброго времени суток. У нас семерка только что поступила на ремонт. Нет сети. Удочка, решетка 0,6, решетка. Нету отклика. Идем в настройки. Основные об этом устройстве. 128 гигов. Прошивки модема нету. Так, ну, начнем, наверное, мы с разборки. Слушай, Серег, а что ты думаешь, можно аналоговую камеру микроскопа подключить как-то к трансляции? Ну, я в плане того, что вывести еще один монитор и захват монитора с камеры. Так. Вот, приветствую, кто у нас зашел. Наверное, отключить его нужно. А то ему между ребер скальпель пихать, когда он еще включен. Ему это не особо понравится. Так. Блин, как назло срезал ногти все. О, какой красивенький здесь. Так, отстегиваем батарейку. Шлейф, еще один шлейф. Так. Карта. Приветствую, Максим. Теперь куча винтов. Так, где же моя Алена Николаевна? Так. Телефон Ревка, скорее всего. Хотя не факт. Может, и в домашних условиях катали. Да, Серег, не говори. Да сейчас проверим, модем здесь катан. Да, как зайти позже и посмотреть. Так. Ну, здесь китаец расписался у нас. Молодец какой. Так. Погнали проверять на КЗ. Что здесь? Нандюли кат-ката. А вот теперь проверим катушки. Да нет, должен заработать. Увеличить. Так.
189 норма, 371, 361, 382, 0,95. В принципе, все нормально. Так. По идее должно питалово идти на модем. Хотя вот это вот спорный вопрос. Почему, Серег, на этой катушке, которая впритык 0,95, в принципе нормально. Так, запустим его. Что там? Круглока есть? Круглока есть. Так, вольтаж. Сейчас пускай он загрузится. Но 127 это с другой стороны. Так. Вот красота. Уже нет сим-карты. Подчинился. Скорее всего, либо модем в отвале, либо КП модема. Либо же сами катушки. Сейчас пропаяем это все дело. И ремонт готов. Так, эстакада. Ну что здесь? Либо катушки отвалены, либо модем, либо КП модема. Думаю, все, в принципе. Так. Сейчас чистанем аккуратненько компаунд около катушек. Ну я даже не знаю, по идее стоит его перекатать. С другой стороны, если он работает, зачем его трогать? Если здесь возможно по катушкам бардак. Потому что вот эти вот две, они как-то сильненько держатся. Здесь катушки, две вот эти вот первые, они прям шатаются как зубы. Вот я когда мерил, я к ним коснулся. Скорее всего, они сели на место. Вот он и заработал.
Вот она ходит. Дядь, ну честное слово, я как бы в твоем опыте не сомневаюсь. Но вот эта вот катушка отвалена. Вот первая точно. Вот, смотри, кондер. Так, сейчас выкрутим паяльник на максимум. Флюса. Все хорошенечко прогреем. Так, вообще по-хорошему ее снять бы. Сейчас попробуем так подлезть. На паяльнике добавил температуру, чтобы он разогрел хорошенько. Так. Вот он нам разогрел. Соединил, прям красавчик. Так, теперь займемся процедурой разъединения. Это заплавилось, так заплавилось. Промываем. Ни херашеньки здесь не видно. Надо фокус увеличить, что ли. Так. Все-таки вот это нужно поменять, скорее всего. Потому что она... Вот она наполовинку держалась.
что жало? Непонятно. Так. Опять смываем все это дело. Теперь зачищаем посадочную площадку. Опять же смываем все это дело. Да нет, жало выгорело. У меня просто, которая стояла, она вчера благополучно сломалась. Новое я, соответственно, не успел купить. Пришлось поставить старое. Так. Теперь нужно залудить площадочку. И где-то здесь был донор. Интеловский. Нам нужен Qualcomm. Так. Qualcomm. Опять Intel. Qualcomm. Так, эстакады в сторону пока. Мы снимем один кондер и катушку. Так, кондер есть. И теперь, собственно говоря, катушка. И катушка есть. Вот она у нас. Как она там стоит?
не помню. Все, катушка встала, она немного повыше, чем эти. Ну, думаю, эффект не изменится. Ну, и в подарок поставим защитный экран на проц. Как стоит БГА. Куда сидеть, тренироваться. Экранчик мы поставим после проверки уже. Потестим его. Скриншот карты. Так. Давайте подключим коксиалку. Так, и вставим сим-карту ему. Или 2 пошло. Ну все, сейчас будем тестить, проверять его, погоняем и будем выдавать. На этот ремонт завершен. Всем пока.